Под этими было это. Может быть, он занимался этим кафе. Потому что я нигде не встретила, что он чем-то говорю, путин занимался, кроме как ним. Может, его вообще ничего больше не интересовало. А родители всем этим занимались, а он позволял себе писать стихи и издавать их периодически. А и вы... тусоваться. Светские вот эти тусовки. А кирка Это тоже какая-то открытка настоящая. Да, это настоящая Она... открытка. Она еще есть? Это нет? Кирха нет. Кирки Ее нет. Не Почему я не нашла запись, я тут что, да, пишу, что пенсии, очень да, может да, быть, да. что Владимира ну, Ринкерта это, крестили в да, кирхе. Да. А документы к кирхе у нас не остались. И просто здесь приведена. Да, э, да, она находилась там, где сейчас находится пророчанка здания. Mm -hmm. Кирха находилась mm -hmm. в этом месте, mm -hmm. и вот эта улица, которая сейчас Кирова, она называлась Лютеранская, mm -hmm. поэтому вот и там жили многие литерарии.